Всем привет! Сегодня я буду играть метель за Алана. Алана, давайте. Смотрите, Алана, и я буду, наверное, проходить следующей части уже Эмиля. Итак, да, Адель. А потом я буду снимать там всякие спидраны, все такое, когда, научусь потом получше играть, потом спидранить. Почитаем чуть-чуть. Конечно, история интересная, но я не хочу читать. Так. О, что это? Отмычка. Так, а как стать на Ctrl остается? На C? А, вот, да, на C. И что это? Код. Код, блин. Какой-то азбука Морзе, вот цифра. Это еще, наверное, вот цифра, вон цифра. Так, давай искать, что здесь что-то есть. Так, какой-то шкаф. Вижу ключ. Чего же стекло с ключом нельзя? Нельзя. My name is Ken. I am 23 years old. Ладно. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Ага. Получается, у нас есть какой-то код от терминала север, запад, восток, юг. Получается, север, запад. Ой. Какой пароль еще раз? Север-запад. Это получается 8, 4, 9, 5. Так, да, вот это получится включить. Нет электричества. Так. Вот какой-то молоток нашел. Кстати. Ой. А что делать? А что делать? Спасибо. Так. Вроде бы ничего нету, да? Ничего. Ой. Ой-ой-ой. Кто это? Ё-моё. Так, ну все, он не ушел, да? Так, от чего ключ-то? Веревка какая-то. Там я вижу что-то. Ну отсюда. Чего еще ключ может быть? Ну, только отсюда, если. О, открыл. Так, пилка, изолента. Ну, я не знаю, пилку, если только вот от этой кровати вот так отпилить и долбануть ему по башке. Или... О, что это?
Ключ зажатый в частоках. Может распилить? Так, изолента, изолент. Это что? Обрыв провода. А, изолента, я думал, надо распилить. А это что за штука? Ой. А, это то есть не буду током шандарахать? Спасибо. Я могу это распилить пилкой? Жаль. Значит. А этот провод, получается, к этому шел, да? Так, какой был код? 8495. Ой, значит неправильный. Блин! Так, а я ничего не открыл. Реально, походу, это не тот код. Я, наверное, неправильно. 85, 40. Блин. Ну что я мог не так? Пароль это запад или север, запад, восток, юг. Сейчас посмотрим. Надо подумать. Так. Ну, 8. Что ли так? 85-94. Да почему? Я не понимаю, какой пароль? Север-запад... Север-восток, запад, юг? Или как? Получается... Подожди. Какой мог... Так, север, запад, восток, юг. Получается 84, 95. Ладно. Я ж водил. Ладно. Лифт. Нет питания. Дверь. Какую дверь открыл? Эту? Вот. Так. Что тут есть? Рукоятка. Я тут видел что-то, да, вот. Гвоздодер. О. Пана. Ой. Дверь закрыть. Так. Так. Получается, ему показалось. Ну, выходим. Ну, я уже помню, вот это от чего может быть рукоятка. Сюда на... Ну да, кстати. Вот. Вечный ключ. Давайте опять откроем дверь. Открыть. Так.
Угу. Кирпичная кладка. Так, тут у нас что? Нет ничего. Нет. О, винт. Часть кирки. Ага. Так, то есть. А какой сегодня год? 2013. Ой. О. Сколько? Ой-ой-ой. Спасибо вам. Кирка. Так, что тут? Рычаг какой-то. Ой, быстрее бежим, я забыл. Он там пошумел. Так. Заходим обратно, ребята. Здесь ничего не забыл. Блин, надо было тиски зажать обратно. Я забыл, он нам сейчас наругает. Ой. Это он меня током сейчас бить будет? Мне фигня какой-то принес. Да что там, погоди-ка, да? Киркой тебе бошку снесу сейчас. Как у меня только помешается кирка, то я не знаю, куда он мне помешает. В жопу, что ли? Так. Получается, у меня есть болторезик. Кстати, а я вот смотрел комнату. Что это за комната, кстати? Это что-то какая-то херня, похожая на лифт. Я не знаю, может ли лифт так выглядеть. Там же есть какие-нибудь механизмы, надеюсь, да. Что это? Можно? О. Херня какая-то. Так. Это что за смыл? Так, у меня какой-то засов есть, да? Или что это? Да, дурной засов. Получается, я могу избежать от маньяка? Нет питания. А? Ой, точно. Наверное, бежать в лифт. Давай сюда тогда сбежим. Сейчас в лифту будем ждать его. Наверное. Я же надеюсь, что это выйду. Да, это лифт оказался, ребята. Только мне кажется, он меня не выдержит. Нет, давай быстрей. Он бьет там. Пожалуйста. Рычаг вот. Так. Блин, надо что-то сделать. Ой, он уже идет. Тихо. Тихо. Вода. Нет, я сейчас умру. Куда-нибудь проход бырней. Сам. Так, быстрее. Ну, там же вода. О, выход. Тут водичка. Стоит. Я не хочу обратно гневить. Открывай, давай посмотрим. А, прошли. Ну все, всем пока. Пошел я, получается, Алана. В следующий раз мы будем проходить, получается.